Найдите в своем любимом 1000 хороших качеств. Не ройтесь в его недостатках или в причинах чудачеств. Пусть в вашем цветет сознание его доброта и щедрость. Хвалите его сознательно за помощь вам и за смелость. Не портите злым недоверием хорошее к вам отношение. Ревность, она как бактерия, разрушает мышление. Найдите причины быть вместе. Увидьте в любимом плюсы. Делайте дом ваш чудесным. Счастливыми ваши союзы.